Меня зовут Таня Родионова, я ну, в первую очередь я переводчица, я курирую переводческий проект «Вербация», а, ну, также стараюсь заниматься какой-то общественной работой, я активистка инициативы «Уличный университет» в Минском. А, ну, периодически там, помогаю ребятам организовывать какие-то культурные проекты, то есть стараюсь поддерживать общественной деятельности. А, ну, я думаю, я очень надеюсь на то, что, конечно, люди воспитываются и меняются. То есть, а, уличному университету уже три года, если я не ошибаюсь, и если там первый год мы приглашали лекторов ну, собственно, да, на открытые лекции летние в парке мы приглашали людей там из, из Киева, ну, из других городов, это были не хмельничане, то на следующий год там люди, которые просто приходили вот, ну, как слушатели, они уже сами подключались и они уже вели эти лекции. То есть, ну, возможно, там, процент ну, небольшой там, да, мы не изменили весь Мельницкий, но, тем не менее, я думаю, что это влияет, люди видят что можно что-то организовать самим, что э, можно как-то на что-то влиять и, э, ну, и стараются подключиться к этому. А, ну, я думаю, можно, нужно можно, и нужно делать как можно больше вот, проектов, да, каких-то общественных, культурных, образовательных. То есть, когда ты, ну, мне кажется, что на человека можно повлиять вот своим примером, да, ну грубо говоря. То есть, я не говорю, что мы там такие все крутые, что мы это делаем, но когда люди видят, что что-то происходит, а, ну, опять же, да, они как-то становятся более открытыми, и они хотят подключиться, они видят, что можно там, не знаю, без денег просто, ну, просто вот у тебя возникла какая-то идея, и ты, в принципе, можешь реализовать какой-то проект. А, ну вот, я думаю, только так, ну общением, понятно, проектами какими-то, вот, таким образом. Я, конечно, не то чтобы там могу сказать про, там, не знаю, весь культурный уровень, ну, культурные круги Украины, но вот там мы с проектом ездили, когда на форум издатели, допустим, во Львов. В ну, Львове есть вот эта как бы, ну, история, традиция а, ну, культурной деятельности, да, какой-то активной культурной жизни. В Миницком, ну, как бы, к сожалению, наверное, там, я думаю, я надеюсь, что только все начинается. И поэтому с этим сложнее, то есть меньше каких-то там мест, в которых что-то проводится, да, культурных центров, а, и ну и поэтому там люди думают, что, а, ну это хмельницкий здесь, как бы все тихо, ничего не происходит, и ну и как-то так часто там, сразу обламывается, да, когда там, допустим, во Львове очень много таких вот ну там инициатив, каких-то ну там литературных, музыкальных заведений, театров, то есть ну там есть вот эта ну, история действительно, то люди как-то это воспринимают по-другому и поэтому конечно там ну, все кипит э -э, много там бурнее, чем здесь, вот. ну опять же нужно еще раз еще раз показывать, что можно это делать, что хмельницкий там это, ну, это сказано, да, не только базар там только торговля, это много людей, которые что-то делают где-то отдельно. Не хватает, наверное, какой-то часто такой ну, консолидации что ли всех. Ну, то есть, э, вроде много людей, много талантливых людей в Мининском, а когда они там часто играют у себя где-то на квартире, допустим, или там, не знаю, что-то делают, этого не видно. Я думаю, возможно было бы действенно продумать какой-то ну, проект, который мог бы объединить разных да, там, ну, деятелей культуры, ну, творческих людей. А, ну, часто, я думаю, это ни для кого не секрет, часто там все, ну, вся деятельность культурная отбирается в то ну, в нехватку помещения, допустим. Ну, вот даже появилась сорока, да, сразу начались какие-то проекты, что-то начало происходить, потому что там до этого ну, были проблемы, ну, было одно ну, культурное пространство «Гнездо», которое вот, ну, вот, тоже была организована инициатива «Ручный университет», и, ну, потом в связи, там, с элементарными, э, ну, денежными причинами, да, ну, мы закрыть это помещение и все там мало что происходило там погода и вот то есть часто не хватает банально вот места я думаю не хватает какой-то целостности во всем то есть начиная там вот архитектуры там ну то есть вот нету какого-то то, что стиля города я не знаю ну целостности города а, там заканчивая вот ну, тем же да культурными проектами там вот чем-то таким а, ну не знаю из таких вот ну более приземленных проблем. Вот мы начали проект э, Citizens Meetings, да, и выслушали там о проблемах э, горожан, о проблемах жителей одного из районов Минницкого, ну, там, банально, там, плохие дороги, там, не знаю, вот. Э, недавно на днях там был очень такой масштабный велопробег, э, ак, ну, такая своего рода акция, э, когда просто люди на велосипедах там в количестве 200-250 человек они выехали вот ну, на центральные улицы не только на центральные они там объехали ну, почти весь город ну чтобы показать вот что они равноправные участники движения Потому что в Миницком за последнее время очень много возникло велосипедистов, а там, ну, условий для этого нет. Ну, то есть стоянки там, уже начинают появляться, но там, велодорожек нет. Допустим, там, на, ну, на каких-то главных улицах ну, тяжело ездить, тебя, ну, машины как-то не очень воспринимают действительно как участника движения. Я думаю, что нам всем нужно понять, что мы живем в Хмельницком, и не нужно как-то себя отстранять, что ли, от этого пространства, от этого города. То есть не нужно говорить, что ну, это же Хмельницкий, ну, как бы там провинция, грубо говоря, что нужно говорить ну, хорошо, это Хмельницкий, мы там пока что, допустим, Киев, не Львов, но мы можем тоже что-то делать. И вместо того, чтобы как-то жаловаться и э, ныть, можно просто начинать и делать какие-то полезные вещи, полезные образовательные, культурные проекты э, и как-то менять, вот, вырабатывать какой-то совсем другой имидж города.